Хочу поделиться с вами своей находкой. Это магний. Я вот его месяц пропила уже. Состав очень хороший, во-первых. Во-вторых, цена мне понравилась, ниже аптечной, потому что если в аптеке брать на целый месяц, то там намного дороже выходит. В общем, пропила его вот целый месяц. Теперь судороги по ночам меня не мучают. Как вот в офисе услышала, то, что для хорошего сна нужно пить по 2 капсулы, вернее 3 капсулы перед сном за 2 часа до сна. Я также начала пить, и у меня бессонница исчезла. Я даже начала видеть сны. Если раньше я их просто не видела, а сейчас я вижу сны и прям сладким младенческим сном сплю. И еще один момент. Может, конечно, и пульсбокс тоже помог вместе с магнием. У меня начали приходить безболезненно месячные. То есть я их даже не чувствую, они безболезненно проходят. Если раньше я мучилась, у меня болел живот, смена настроения, прям хотелось рвать и метать. Сейчас такого нет. Сейчас даже муж удивляется, говорит: как так? Неужели у тебя месячные уже пришли и прошли? Я даже не почувствовала на себе.